Всем привет! Меня зовут Земфира. Добро пожаловать на мой канал, на канал The Handmade. Это вторая часть видео мастер-класса по вязанию вот такой вот тигрюни по имени Снежка. Начнем вязать ножки, далее туловище и голову. Берем плюшевую пряжу в цвет сапожек, основной крючок и набираем 5 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5. Начиная со второй петли от крючка в обратную сторону вяжем 3 столбика без накида. 1, 2, 3. В крайнюю петлю вяжем 3 столбика без накида. В одну петлю провяжем 3 столбика без накида. 1, туда же второй, туда же третий. Далее вяжем по другой стороне цепочки. Тут остались у нас незадействованные стенки петель. Вяжем 3 столбика без накида. 1 за следующую стеночку, второй столбик без накида за следующую стеночку, третий столбик без накида. И вот она крайняя стеночка. За эту стеночку мы провяжем 3 столбика без накида. 1, туда же второй, туда же третий. Можно отметить новый ряд маркером. В следующем ряду вяжем 3 столбика без накида. 1, 2, 3. Далее вяжем 3 прибавочки подряд. Провязываем в каждую петлю по 2 столбика без накида и повторим так 3 раза. Далее вяжем 4 столбика без накида. 1, 2, 3, 4. Одна прибавка. Один столбик без накида. В этом ряду у нас должно получиться 16 петель. Отмечаем новый ряд. Следующий ряд будем вязать за перегородки между петлями. Берем наше вязание вот так вот ребром, заводим крючок в первую петлю, получается заводим с изнаночной стороны и выводим на лицевую сторону. Вот так. Далее идет у нас вторая петля. Во вторую петлю заводим крючок с лицевой стороны, выводим на изнаночную. И вот она у нас перегородочка между первой и второй петлями. И теперь провязываем первый столбик без накида. Далее вяжем второй столбик без накида за перегородки, вводим крючок во вторую петлю с изнаночной стороны, выводим на лицевую сторону, подхватываем третью петлю, и вот она перегородочка между второй и третьей петлями. Провязываем за эту перегородочку второй столбик без накида. Далее заводим крючок в третью петлю, подхватываем четвертую, вот она перегородочка между этими петлями, и провязываем третий столбик без накида. И так вяжем до конца ряда. 16 столбиков без накида за перегородки между петлями. Последний столбик без накида должен провязаться за перегородочку, которая находится между 16 петлей и первой петлей нового ряда. Сейчас мы дойдем до конца, я вам это покажу.
Так, я вяжу 15 столбик без накида. И теперь осталось провязать 16. Завожу крючок в 16 петлю, подхватываю первую петлю нового ряда, вот она перегородочка между ними, провязываю последний в этом ряду столбик без накида. Следующий ряд вяжем, как обычно, за обе стеночки петель вяжем 16 столбиков без накида, то есть вяжем один ряд без изменения. Провязали, новый ряд отметили. В следующем ряду вяжем 4 столбика без накида. 1, 2, 3, 4. Далее вяжем 4 убавочки подряд. Провязываем по 2 петли вместе за передние стеночки и повторим так 4 раза. Итоговое количество петель в этом ряду у нас должно получиться 12. Провязали, новый ряд отметили. В следующем ряду вяжем 3 столбика без накида. 1, 2, 3. Далее вяжем 3 убавочки подряд. Первая убавка. Вторая убавка. Третья убавка. И до конца ряда вяжем 3 столбика без накида. Провязали, новый ряд отметили. Теперь не судите меня, пожалуйста, строго, но я вам забыла сказать в первой части, что нам еще понадобится 2 пластиковых кружочка, даже овальчика, диаметра 2 сантиметра на 3 сантиметра, для того, чтобы, когда мы наполним наполнителем ножку, чтобы подошва ботиночка была плоская. Вот я первую ножку уже связала, вот так вот она выглядит. Не скажу, что при этом игрушка становится устойчивой. Я пыталась поставить, да, у меня игрушка стояла, но буквально 2 минутки и падала. Но это больше для того, чтобы сделать вот такой вот плоский эффект. Кружочки я эти вырезаю из коробочек, из-под ватных палочек. Либо же можно сделать из плотного фетра. Допустим, можно 2 слоя сложить и как-то между собой склеить или же прошить. Либо какой-то еще другой выход найти, но только не картон. Берем вот такой вот пластиковый овальчик и вставляем в ботиночек. Да, кстати, внутри есть хвостик, когда мы только начинали наше вязание, там остался хвостик. Его нужно подвытянуть, чтобы он там не собрался, не скомкался и не получился бугорочек. И теперь еще наполним наполнителем. Далее игрушку мы полностью наполняем достаточно плотно, но, как я всегда говорю в моих мастер-классах, соблюдаем меру, чтобы игрушка у нас не получилась каменной и тяжелой. Продолжаем наше вязание. В этом ряду со всеми убавочками у нас должно получиться 9 петель. И следующие 2 ряда вяжем без изменения. В каждом ряду по 9 столбиков без накида. Последний столбик без накида второго ряда мы не довязываем до конца. На нем мы будем переходить к основному цвету. Провязали. Последний столбик второго ряда без изменения не довязываем до конца. Берем пряжу основного цвета и довяжем этот столбик. Довязали. Новый ряд у меня уже отмечен. Следующий ряд будем вязать за задние стеночки петель. Провяжем так 9 столбиков без накида. Провязали, новый ряд отметили. Следующий ряд вяжем без изменения.
за обе стеночки петель вяжем 9 столбиков без накида. Провязали, новый ряд отметили, вытянем слегка петлю и сделаем обвязочку края ботиночка. Берем ворсистую пряжу, делаем обвязку основным крючком, рабочую нить присоединяем соединительной петлей к передней стеночке, которые у нас остались незадействованными. И вяжем 9 столбиков без накида. Рабочую нить сильно не натягиваем. Провязали, в конце вяжем соединительную петлю, ниточку протягиваем и отрезаем, оставляя небольшой хвостик. Эти два хвостика завязываем между собой на узелочек, протягиваем на внутреннюю сторону на расстояние друг от друга 1 столбик и на внутренней стороне тоже завязываем их на узелочки между собой и окончательно прячем в ножку. Продолжаем наше вязание, провяжем без изменения еще 2 ряда по 9 столбиков без накида в каждом ряду. Провязали, новый ряд отметили. По ходу вязания наполняем игрушку наполнителем. В следующем ряду вяжем 3 столбика без накида. Один, 2, 3. Это будет первая ножка. Рабочую нить отрезаем, слегка сначала вот так вот вытянем и потом отрезаем. Я этого делать не буду, потому что это у меня уже вторая ножка. Вот она, первая ножка. Продолжу вязание. По второй ножке в этом ряду мы вяжем не 3 столбика без накида, а 8. Так что я еще довяжу 5 столбиков без накида. Провязали по второй ножке 8 столбиков без накида. Далее вяжем 4 воздушные петли. 2, 3, 4. Берем первую ножку, соединяем со второй. Протягиваем петлю на первой ножке сквозь четвертую воздушную петлю. Далее по первой ножке вяжем 6 столбиков без накида. 1, 2 и 6. Маркер первой ножки — это и будет отметка начала нового ряда. Маркер со второй ножки можно будет снять. В следующем ряду вяжем 2 прибавочки подряд. Первая прибавка, вторая прибавка. Вяжем 1 столбик без накида. Далее вязание у нас будет по цепочке из воздушных петель. Для начала заводим крючок туда, где у нас цепочка соединилась с ножкой. Протягиваем рабочую нить. Далее подхватываем стеночку первой воздушной петли. Протягиваем рабочую нить. На крючке у нас 3 петли. Провязываем их вместе. Делаем мы это для того, чтобы когда наполним игрушку наполнителем, вот в этих местах не образовались дырочки. Далее подхватываем вторую стеночку петли, вяжем столбик без накида, подхватываем третью стеночку петли, вяжем столбик без накида,
подхватываем четвертую стеночку петли, протягиваем рабочую нить. Далее заводим крючок в месте соединения ножки с цепочкой. Протягиваем рабочую нить. На крючке у нас 3 петли, их тоже провязываем вместе. Далее вяжем 1 столбик без накида, 2 прибавочки подряд, 1, 2 в одну петлю и также 2 столбика без накида во вторую петлю. Вяжем 6 столбиков без накида, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Далее вяжем по цепочке за те стеночки, которые у нас остались пока свободными. Вяжем 4 столбика без накида, 1, 2, 3, 4. И до конца ряда вяжем 6 столбиков без накида, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Отмечаем новый ряд. В этом ряду у нас должно получиться 30 петель. Следующие 4 ряда вяжем без изменения. В каждом ряду по 30 столбиков без накида. И вот этот вот хвостик, который у нас от первой ножки, фиксируем его узелочком на любой подходящей стеночке петли. Провязали, новый ряд отметили. В следующем ряду будем ввязывать хвостик. Для начала провяжем 6 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 5 и 6. Далее берем хвостик, прикладываем к туловищу и провязываем вместе 3 столбиками без накида. 1, 2, 3 столбик без накида. Далее до конца ряда вяжем еще 21 столбик без накида. Провязали, новый ряд отметили и еще 3 ряда провяжем без изменения. В каждом ряду по 30 столбиков без накида. Провязали, новый ряд отметили. В следующем ряду вяжем 3 столбика без накида. 1, 2, 3, плюс 1 убавочка. Такую комбинацию повторяем до конца ряда. Итоговое количество петель у нас должно получиться 24. Провязали, новый ряд отметили. Следующие 4 ряда вяжем без изменения. В каждом ряду по 24 столбика без накида. Провязали, новый ряд отметили. Вытянем слегка петлю и на этом этапе наполним игрушку наполнителем. Продолжаем наше вязание. В следующем ряду вяжем 2 столбика без накида, 1, 2,
плюс 1 убавочка. Такую комбинацию повторяем до конца ряда. И итоговое количество петель у нас должно получиться 18. Провязали, новый ряд отметили. В следующем ряду будем ввязывать ручки. Для начала провяжем 1 столбик без накида. Далее берем ручку, прикладываем к туловищу и провязываем 3 столбиками без накида. 1, 2, 3. Далее по туловищу вяжем 5 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4 и 5. Берем вторую ручку, также прикладываем к туловищу и провязываем вместе 3 столбиками без накида. До конца ряда вяжем 6 столбиков без накида. В следующем ряду вяжем 1 столбик без накида плюс 1 убавка. Такую комбинацию повторяем до конца ряда. И итоговое количество петель у нас должно получиться 12. Провязали, новый ряд отметили. Следующий ряд вяжем без изменения. 12 столбиков без накида. Провязали. В следующем ряду вяжем 12 прибавочек подряд. Провязываем в каждую петлю по 2 столбика без накида. И итоговое количество петель у нас должно получиться 24. Провязали, новый ряд отметили. В следующем ряду также сделаем 12 прибавочек, но через каждый один столбик без накида. Вяжем 1 столбик без накида, далее 1 прибавка, 1 столбик без накида, 1 прибавка. И повторяем так до конца ряда. Итоговое количество петель у нас должно получиться 36. Провязали, новый ряд отметили. Следующие 8 рядов вяжем без изменения. В каждом ряду по 36 столбиков без накида. И продолжим наше вязание уже в следующей части. Поэтому, кто не подписан на мой канал, предлагаю подписаться, нажать на колокольчик, чтобы не пропустить третью часть видео мастер-класса «Тигрюня Снежка». Всем спасибо большое за вязание вместе со мной. Всем пока-пока!